вот считайте, что мы с вами уже знакомы немножко, да, по этим песням. Это были действительно стихи Олечки Фиур, но не все, и гораздо больше. Вот. А программа называется «В этом городе туманном». И, конечно, признанием любви к Петербургу, замечательному городу, в котором я родилась, в котором родились мои родители и бабушка. И с этим городом связано все. И в Петербурге осень, волосы у ветра золотые, пахнут улетающие листвы. Поутру туманами седыми осень мне объятия раскроет. В них бросаюсь, начиная снова улыбаться отражением в лужах. Я несу в ладонях лист кленовый. Мы давно с тобой, осень, дружим. Люди, слова и ноты, листья в кружении, сном залихватский вальс. Новая осень пишет в моем блокноте, я ненадолго снова покину вас. Буду молчать в ночи и дыхание слушать, прерванный пульс ловить у коротких строк. Осень, как старый врач, лечит даже душу. Все в этой жизни в свой наступает. Где хлебом чайка кормит из окна, в этом городе, где летом начинается весна, где царит дождя завеса, где мосты вросли в гранит, где к живым нет интереса, мертвым станешь знаменит, где печальный Достоевский пишет вновь свой роман, где приезжий люд на Невском рад опустошить карман, где помогут и без денег, пустят запросто пожить, где цитаты из Монтэня апеллируют бомжи. В этом городе дворцовом, обветшавшем изнутри, где еще в почете слово, где достоинство в крови. В этом городе туманном, опрокинутом в нему, в этом городе так странно. Люблю я и живу. Наяды смотрят на Неву и биржу, античный храм в северных широт. Сегодня днем я снова их увижу, как только путь на стрелку повернет. Забыв про время, всматриваюсь долго, представлю, как 300 лет назад внутри колонны по ступеням волком взбирается по лестнице солдат. Его мундир пропах горелым маслом, зато огонь полощется вдали, чтобы ночным или туманным часом вернулись к дому наши корабли. Стоят колонны, мощь морской державы, величием торжественным полны, своей отчизне, доблестью и славой послушать сыновья родной страны. Отважно прорезают воздух роспись. Нева и Волхов, Волга с Днепром сошлись навеки, и прекрасный остров плывет над Петербургом белым сном. Графику черных деревьев на белом снегу безукоризненно тонко рисует февраль. Есть кое-что, без чего я уже не смогу, есть кое-что, от чего отказаться не жаль. Трепетом линий пронизано небо насквозь, сетью ветвей через кожу пульсирует жизнь. Не обещай, чтобы после жалеть не пришлось. С черными ветками вены навеки сплелись, предугадать по глазам продолжение сна. Пальцем води по стеклу, все равно не вернусь. Если твоя теорема о счастье верна, графику черных ветвей зафиксирует пульс.
между лазурно-серым и грязно-серым. Робко пробьется солнце, неяркий свет. Я этот город чувствую каждым нервом, хоть он давно уже до меня воспет. Марсово поле летом кипит сиренью, на Рубинштейна снова играет джаз. Завтра в Коломну с новым стихотворением к Блоку поеду. Примет его Бог даст. Конечно, в нашем городе поэзия живет, и поэты живы, и Блок, и Пушкин, и Бродский. Мы по городу бродим, цитируем Бродского. Пробираемся вброд меж людскими потоками, километрами слов, снов штрихами неброскими. Питер словно пронизан стихов его толками. Этот город воспет многотомно и пристально. Смесь чахоточных ливней и линий законченных. Но приходит поэт, открывается истина, и она специально под Питер заточена. И дыханием строки наполняются двойки, многоточие тем отпечатано затемно. Как умело с листвой управляются дворники, пожелтевших листов оставляется памятным. Он набросит пальто и пройдет по Литейному, и стране ни к чему не ценить, не беречь его. И упомнят дворцы и подвалы питейные, и мне кажется, что за углом его встречу я. Таврическому саду. Чувства и зрением, и слухом, соприкосновение времен. По заросшим скальким аллеям, через пруд по мостику насквозь, к той скамейке, что вдали белеет, будто детство в ней отозвалось. С бабушкой за руку гуляли, на скамейке ели эскимо. Звали меня очень просто, Ляля. Как-то вдруг припомнилось само. Здесь все так же бадминтон играют, уток кормят хлебом малыши. Среди мест любимых выбирая, я приду грустить в твоей тиши. Сон о незнакомке. По Петербургу задумчивой, не торопясь. И постепенно менялась реальность, век позапрошлый, рисуя для вас. Львы преклоняли пред вами колени, по мостовым экипажи неслись. Время лежало отброшенной тенью, не нарушая случайный каприз. Звук телефона, скажите, откуда? В сумку скользнула в перчатке рука, пара мгновений растаяла чудом, встали на место и львы, и века. Такая небольшая экскурсия по Петербургу разных времен. Век времени стремителен, ведь и сама жизнь — это вечное движение. И сейчас перед вами выступит самый молодой участник сегодняшнего нашего концерта. Встречайте, Эмиль Ильдиряков. Бум. Вечное движение. Thank you.
произведение Раков «Вокализм».